Солнечный привет! Давайте сегодня как следует зарядимся позитивом на всю неделю. Мы подготовили для вас много интересной и полезной информации. Какой? Прямо сейчас и узнаем. Худеем красиво, лишние килограммы тают в танце. Сердце тайги. Что успели благоустроить волонтеры в Юг-2? Мастерская новых медиа. С места событий Никита Чернов. Друзья, как часто вы бываете в спортивном зале? Уверена, что многие из вас ходят на тренировки, но я убеждена, чтобы сбросить лишние килограммы и сделать свое тело рельефным, нужно получать удовольствие от процесса. Поэтому ищем альтернативу. И это танцы. Вот что интересно и увлекательно. Ну что, будем худеть красиво, делаем звук погромче и повторяем. Сегодня мы выучим танцевальную комбинацию, которая поможет вам стать женственной и пластичной. Итак, начнем. Первое упражнение у нас начинается с широкой позиции ног. Руки у нас с вами на талии, и мы делаем круговое вращение тазом справа налево. Полностью. Раз, два, на прямых ногах. Следующий раз мы с вами делаем то же самое упражнение, но уже на согнутых коленях. 3, 4. Попробуем еще раз. На прямых и на согнутых. После этого наши кисти опускаются на колени. Корпус уходит прогибом вниз. И теперь за макушкой нам нужно вырасти обратно. Попробуем соединить. 7, 8. Раз, два, 3. Согнуть. Уйти волной. И обратно за макушкой вырасти. Следующая задача – притянуть правую ножку к левой. И руки у нас делают так. 7, 8, так. Еще раз. 7, 8, так. Следующий элемент – это 2 мягких шага вперед. На правую переношу вес тела и на левую. Затем отстраняю ножку в правую сторону, и руки выстреливают вперед в замке. Затем руки уходят у нас по голове, и корпус делает мягкую волну. Затем нужно перейти на правую ножку и на левую. А сейчас давайте соединим эту комбинацию под счет. Ножки широкая позиция, работа бедрами готовы. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3 и 4. А сейчас давайте попробуем станцевать эту связку под музыку. Мастерская новых медиа. Звучит? Еще как! В Москве завершился второй поток обучения специалистов в области интернет-коммуникаций. Со слушателями работают профессионалы практики, известные журналисты и медиа-менеджеры. Участников более 150 человек. Наш коллега Никита Чернов в их числе. В первую очередь я сюда приехал, конечно же, для получения нового опыта, новых знаний. И, понятное дело, теория, она везде будет всегда одинаковая. Но практика здесь, конечно, немного другая все-таки. Аппаратура здесь по-другому устроена, гораздо больше техники. Здесь целые павильоны студийные для съемок, для каждой отдельной передачи. Но, несмотря на вот все эти плюсы, все-таки школа журналистики здесь такая же, она не сильно отличается от той, что в регионах находится. Поэтому пока еще очень спорно говорить, насколько новые и классные знания я смогу получить для себя, которые мне в дальнейшем помогут продвинуться в моей карьере журналиста и блогера. Многие спикеры, топ-менеджеры федеральных телеканалов застали еще аналоговый мир, когда пейджер был, собственно, новым медиа. В общем-то, это смешно вспоминать. И мне кажется, вот основным таким качеством, которое вы
помимо всего прочего, должны научиться, это постоянно перепрошиваться. Постоянно, как iPhone, вы должны там выдавать свою новую версию. Не случайно профессиональные телеканалы начали заглядываться в сторону шорт-видео и тикток-звезд. Нет ли, например, лично у вас страха деградирования телепродакшена в угоду низменного потребления из-за сближения с подобного рода звездами? А кто вам прислал это письмо? Так зачитали, как будто там пишет нам из Сыктывкара. Да, я очень боюсь, что подобного рода жанры и видео, которые есть в ТикТоке, перетекут в телевидение. Я уверен, это точно не распространится на все другие СМИ. Что же будет с традиционными СМИ? Споры вокруг этой темы не утихают. Новые медиа уже, старые, аналоговые, просто доедают, дожирают и все. Ну, я максимум, что даю, там, максимум 3-5 лет. Дальше все участники мастерской новых медиа работали в своих командах. Я же выбрал площадку Владимира Соловьева. Нас учили правильно проводить стримы и общаться в кадре. Я такой клевый, меня все узнают, я такой модный. Нет, это лишнее. Мы о людях, чтобы их жизнь становилась лучше. Об этом подробнее я уже расскажу в программе «Детали не формат» ровно через неделю. Завершились волонтерские экспедиции в национальном парке Юга-2 в рамках международного проекта «Сердце тайги». Участники привели в порядок популярные маршруты, построили обзорную площадку со стационарным биноклем. Что еще сделали эко-волонтеры, узнаем у руководителя проекта Анны Душейко. Анна, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, какие популярные маршруты удалось благоустроить? В этом году мы взяли маршрут по реке Подчерем. У нас был впервые проведен волонтерский лагерь под названием «Прочистка Волоков», тоже по реке Подчерем. То есть этот волонтерский лагерь проходил впервые, он был пеший, участники прочищали старую конную дорогу. И был волонтерский лагерь у нас в Интинском филиале национального парка на стоянке переправы реки Кажим. Сколько участников было? Участников у нас было в самих волонтерских лагерях порядка 30, плюс у нас в этом году было много групп, которые сами заявлялись как волонтерские и также выходили на маршруты для того, чтобы внести свой вклад в сохранение парка. А так волонтеры у нас были с Белгорода, с Перми, с Москвы. Очень много было волонтеров с Республики Коми. Это всегда радует, когда свои неравнодушные приезжают, участвуют с Челябинска. Вот. И один у нас участник был даже с Беларуси. Ох, даже да, так. несмотря на все ограничения, он с прошлого года узнал про наш проект, очень хотел попасть, и его ничто не остановило. Мы, конечно, рады таким энтузиастам. Здорово. Вот будет еще, точнее, уже есть смотровая площадка. Что там можно увидеть? Да, смотровая площадка, она появилась у нас как раз-таки на стоянке переправа в Интинском филиале национального парка. Основная задумка была как раз-таки в установке стационарного бинокля, чтобы можно было под, скажем, таким другим углом разглядывать красоты национального парка. Он установлен на скале, которая находится возле данной стоянки. Ну и, конечно, чтобы туристам было удобно расположиться, волонтеры обустроили и крышу, и скамейки, и плюс там также установили арт-объект настольной игры в поход по Юга-2, то есть все туристы, они могут прийти, и там такой большой стол, в качестве фишек можно взять там камень, шишку и так провести интересное и познавательное время. Я так понимаю, это игра, да? Да, это игра. Так, давайте раскроем, посмотрим, что там. Она про эколого-просветительская и про основные достопримечательности национального парка. То есть можно обратить внимание, есть Крутарка, есть гора Народная, самая высокая вершина Урала. И, конечно, мы ее позиционируем как семейную. Она создана с той целью, чтобы и дети, и взрослые в такой познавательно-развлекательной форме больше узнавали про наш национальный парк. Здорово. Как можно стать волонтером? У нас есть группа ВКонтакте, где мы принимаем заявки от волонтеров, после чего уже проводим отбор и приглашаем волонтеров. Также волонтеры, которые приезжают именно в свою группу, есть, допустим, группа друзей, они вот хотят именно в своей компании пойти, они также могут через сайт национального парка оставить свою заявку, указать дату, указать маршрут, на который они хотят пойти, после чего уже мы с ними связываемся, предлагаем конкретные задачи, которые они могут выполнить на данном маршруте, и они уже отправляются в свою такую добрую экспедицию. Здорово. Анна, спасибо большое за беседу, за игру. Обязательно всей семьей попробуем сыграть. Спасибо.
Я думаю, у многих бывают ситуации, когда неожиданно на пороге появляются гости. Я в этом случае готовлю хачапури. Не беспокойтесь, с тестом возиться не нужно. Ловите рецепт. Друзья, сегодня расскажу, как сделать такой вкусный и ароматный, и главное, ленивый хачапури, который делается буквально за 10 минут. Поехали! Нам потребуется творог, натертый сыр, 2 яйца, мука и по желанию можно, конечно, еще добавить зелень. Итак, начнем. Так, мы берем наш творог, выкладываем в тарелочку. Далее берем яйцо и разбиваем 2 яйца в творог. Так, теперь берем вилочку, смешиваем творог с яйцами и все посыпаем сыром. Сыр я уже натерла, поэтому просто добавляем в творог и можно сразу же добавить зелень. Теперь все это перемешиваем и добавим 3 столовые ложки муки. Соль, перец тоже добавляем по вкусу. И теперь наше так называемое тесто отправим на сковородку обжариваться на 5 минут. И обжариваем хачапури с 2 сторон. Ну что, прошло у нас 10 минут и хачапури готов. Вот как он вкусный и ароматный. А мы подошли к экватору нашей программы. Возьмем небольшую паузу. Не переживайте, она будет короткой. Не успеете соскучиться. Скоро увидимся. И вновь на ваших экранах студия 11. Мы набираем обороты и взлетаем в мир позитива. И вот что ждет нас в ближайшие минуты. Достать коми орнаменты из сундуков. В гостях программы «Детали откровенные» Светлана Турова. Можно и поплакать, и попеть. Все о профессии парикмахера. Музыкальная пауза. Привет из Усинска. На этой неделе в Каркеровский район приезжают туристы, которые хотят сфотографироваться с гигантским круглым ковром диаметром 6 метров 10 сантиметров. Арт-объект, который претендует на мировой рекорд, связали более 100 мастеров к вековому юбилею Коми. Участником этого яркого проекта была и Светлана Турова из поселка Аджиром. Она гость программы «Детали откровенные». Мы встретились в отделе этнографии Национального музея республики. И это не случайно. Светлана Турова больше 10 лет продвигает традиционные северные орнаменты, создает вязаные игрушки, одежду, предметы интерьера с частичкой коми-культуры. Ее визитной карточкой можно назвать вот этих медвежат, которые очень похожи на ее мужа. Там прям по фигуре очень сильно читается, особенно на выставках. Подходит дама и говорит: ой, а у вас медведь на вашего мужа похож. Да, поэтому ему тоже нравится такая тема. И у нас есть фотография, где он со своим прототипом сфотографирован. И там очень четко видно и по стилю одежды, и по фигуре. Если это и бизнес, то творческий, который не столько про деньги, сколько про семью и культуру. Здесь нет больших доходов, но есть гармония и вдохновение. Как-то так ненавязчиво получается, что я пришла к своей школьной мечте, чтобы был свой дом. А у меня еще была мечта такая, ни на кого не работать. Но я тогда мечтала быть художником, но фактически я художник, который рисует нитками. Вот. И вот так перекликается то, что у меня сейчас получилось, и детские мечты. Их семья переехала из города в деревню. В поселке Аджиром Каркеровского района они построили с нуля мастерскую, причем крупную сумму собрали на краудфандинговой платформе в интернете. Это когда люди добровольно перечисляют деньги на проекты, которые им особенно понравились. Своеобразное народное финансирование. Они закидывали денежку, а мы через полгода им отправляли вязаные шапочки, шарфики, варежки с коми-орнаментами и игрушки. Людям то есть вы все это отработали, все инвестиции? Там халявы нет. В краудфандинге нет халявы. Там можно проверить свой проект, живой он или нет, нравится он людям или не нравится. И если твои изделия нравятся людям, они закидывают денежку.
и ты им впоследствии рассылаешь потом по всей стране, по всему миру свои изделия. Пока мы монтировали программу, Светлана листала семейные альбомы. Нашла черно-белый снимок, где они вяжут с мамой. Сейчас это дело жизни и любимое занятие. Когда я вяжу, то приходят только светлые мысли, говорит мастер. И это очень чувствуется в каждой ее работе. Смотрите детали откровенные сегодня в 20:00 на Юргане. Одни люди ходят в парикмахерскую, чтобы сделать стрижку желательно минут за 20 и никаких лишних разговоров. А есть те, которые хотят узнать что-то новенькое, например, по уходу за волосами и просто поболтать. А вы к какому типу относитесь? Сегодня день парикмахера. Накануне мне удалось пообщаться с мастером, который работает в этой сфере 30 лет. Татьяна, поздравляю вас сегодня с профессиональным праздником. Скажите, вот вы уже достаточно давно работаете в этой сфере, практически 30 лет. Скажите, были ли какие-то интересные, курьезные случаи? Когда приводят маленьких детей, например, подстригаться, да, тут вообще вся парикмахерская участвует в этом процессе. У меня, например, клиент привел своего сына первый раз подстригаться в 8 месяцев. Он его держал на руках. Клиентка, которая обслуживалась в это время салон, держала бутылочку. Ребенок пил из этой бутылочки, чтобы не плакала. Я стригла. То есть тут все принимали участие в этом процессе. Ну и вообще дети засыпают очень часто в кресле, поэтому и папы, и мамы, они все активно принимают участие, держат голову ребенка, держат руки, держат ноги, то есть все что угодно может случиться. Ну и вообще, конечно, благодарность клиентов – это очень хороший стимул, и профессия у нас замечательная. Ну вот раз мы уже заговорили о детях, тогда такой вопрос. Когда, во сколько лет можно вести ребенка подстричь волосы? Ну, это каждый родитель решает сам, конечно. То, что все время бытует мнение, что давайте подстрижем на лысо, да, и тогда волосы станут гуще, ну, это миф, конечно, да. Мы все это знаем, что это не так, это генетика заложена. А эффект получается такой, потому что мы состригаем пушковые волосы, да, а потом, естественно, они уже растут, срез становится после стрижки машинкой ровный, и, соответственно, волосы кажутся как будто бы гуще, да. А вот как выбрать своего мастера? Есть какие-то советы? Советов, конечно, конкретно по выбору мастера, наверное, нет. У нас очень хорошо работает сарафанное радио, да. Если ваши коллеги, друзья, там кто-то, вам нравятся их стрижки, то спросите, где они обслуживаются, и, конечно, я думаю, что вам подскажут. Хотя у меня были случаи, мои клиенты говорили, я не скажу, где я стригусь, потому что тогда у тебя будет большая очередь, и я к тебе никогда не попаду. То есть такое тоже бывает. Как говорят, каждый клиент найдет своего мастера, и каждый мастер найдет своего клиента. Психологический комфорт – это прежде всего. Если вы один раз обслужились, вам понравилось, да, и я думаю, что вы будете ходить уже. Даже может быть, не потому, что это супермастер, да, а просто вам будет комфортно, хорошо в кресле поговорить о жизни, еще о чем-то. Парикмахеры – это психологи? Это вообще психологи, стопроцентные. Да, и очень приятно, когда тебе доверяют, когда твои клиенты, которые много лет обслуживаются, а есть такой синдром случайного попутчика, вы знаете, да, кто даже вот первый раз пришел в кресло, сел. Самое главное же выслушать человека, да, послушать, и ему станет замечательно и хорошо. А вот как правильно объяснить мастеру то, что ты хочешь? Иногда ведь ты не представляешь полный образ, хочется каких-то изменений, а каких иногда сам не знаешь. Вот что с этим делать нам? Я, как правило, советую приносить фотографии. То есть несколько вариантов фотографий, да, сейчас это доступно. Приносите, мастерам вам посоветуют, обсудят, какая у вас структура волос, подходит вам это, не подходит, да. Просто спрашиваю, когда последний раз человек стригся. Если его предыдущая стрижка устраивала по длине именно, да, по длине, то ты просто спрашиваешь, когда человек стригся. То есть у нас в месяц волосы вырастают примерно на сантиметр, да, ну чуть больше у кого-то, чуть меньше. И вот ты спросил, человек месяц назад подстригся, соответственно, ты снимаешь у него там сантиметра 1,5.
Татьяна, спасибо большое вам за беседу. Желаю вам хороших, приятных клиентов и еще раз с праздником. Спасибо большое вам. Приходите к нам, мы будем рады вас видеть. Пройдемся по просторам интернета. Вы знали, что морские обитатели тоже любят фотографироваться? Например, как этот котик. Наша программа подошла к концу. Желаю вам отлично провести этот день. А прямо сейчас предлагаю посмотреть музыкальный привет из Усинска. До встречи в эфире. В судьбе. Но отец твои руки держал и упасть не давал, помогая тебе. Став взрослей, ты шагнул за порог. Как найду поначалу скользя, но всегда помнил детства урок. Если вдруг ты упал, не подняться нельзя.